Итак, дорогие вы наши подписчики, наши друзья, у нас начали очень сильно скрипеть дворники. Сначала думали, на сами дворники, на эти подушечки, мол, что они по стеклу его скрипят, но оказалось дело совсем в другом. Мы начали разбирать дальше. Иди сюда. Как мы начали? Мы зашли в интернет, все пишут там всякую, как обычно, извините за выражение, хуйню. Мы начали снимать дворники. Сняли, получается, эту панельку пластмассовую, открутили сначала дворники, сняли панельку. Дошли до трапеции дворников. Вот трапеция дворников у нас идет. Вот у нас сама идет трапеция. А у нас идет, получается, под каркасом. Под каркасом. Чтобы ее снять, снимается эта пластмассовая панель. Откручивается по 3 болта. Забыл сказать, дорогие друзья, машина Toyota Sprinter, кузов AE110. Откручивается по 3 болта, снимается двигатель. Снимается двигатель. Двигатель у нас стоял вот таким вот образом. Он давал ход нашей трапеции. Вот. Скрип у нас заключался в том, у нас есть такой ходуночек, на нем крепится дворничек. Этот у нас ходит свободненько, а этот у нас не ходил совсем. Он сейчас ходит туговатенько, но мы его буквально маленько уже раздраконили. Вот он у нас совсем не ходил, издавал очень большой скрип, по салону это было очень неприятно. Еле-еле мы сдерживали свои эмоции. Все, его снимаем, трапецию, ищем, какой у вас из этих ходунков скрипит. Начинаем смазывать и просто его разворачиваем. Использовалась смазка для разработки наших дворников. Вот такая вот смазочка использовалась. Силиконовая смазочка. Очень хорошо помогает. Водостойкая. На морозе не замерзает. Также она используется для замков, смазки замков, шарниров и прочей шелупени. Ну вот, дорогие друзья, скрипа мы уже не наблюдаем. Ходит у нас он свободненько. Все, начнем нашу сборочку.